Здравствуйте, меня зовут Погосян Полина, мне 6 лет. Я сегодня буду играть в роль скульптора. Для этого я вас приглашаю в свою мастерскую. Здесь есть все для лепки. Пластилин, стеки, фольга, платформы, досочки, скалки и украшения. Однажды мне мама рассказала сказ про каменный цветок уральского писателя Павла Борова. И сейчас я буду делать каменный цветок. Прежде чем создать каменный цветок, нужно его придумать. Для этого я нарисовала эскиз, придала ему формы, и сейчас я буду делать каменный цветок. Берем для этого зеленый пластилин, разминаем его. Делаем вначале каркас. Видите? Вот такой получился каркас. Сейчас ставим его на платформу. И сейчас берем зеленый пластилин, разминаем его. Расплющиваем. Вот так. Получился у нас вот такой вот каркас. Дальше берем белый пластилин. Берем белый пластилин. И делаем его такой же формы. Дальше его расплющиваем. Ложим на зеленый пластилин. Дальше черный пластилин. Разминаем черный пластилин. Расплющиваем. Ложим его на белый пластилин. Потом берем скалку и раскатываем. Раскатали. Делаем из него колбаску.
скатываю. Дальше берем стек, вертикально прорезаем. Делаем такую капельку. Еще. И первую часть на каркас наклеиваем. Дальше взяем таких много. Потом опять прилепляем. Берем техники миллифеори. Это смешивание пластилина. Прилепляем. Берем потом делаем одну часть примазываешь, другую отгибаешь. Одну часть примазываешь, другую отгибаешь. Отрезаем. Делаем одну часть, примазываешь, другую отгибаешь. Одну часть примазываешь, другую отгибаешь. Отрезаем еще. Одну часть примазываешь, другую отгибаешь. Такая верхушка должна получиться.
нанизываем. Потом украшаем. Потом готовим подставочку. Готовим подставочку. Потом ставим туда каменный цветок. Берем веточки. Вставляем. Берем и украшаем. Как будто бы каменный цветок на горе. И вот такой у нас получился каменный цветок. Берем ножик, соскальзываем. Дальше берем скалку, с нее собираем ножиком пластилин. Берем коробочку, берем салфетку,
Вытираем скалку. Доучиваем стык. Ложим его в стаканчик. Втираем потом доску. Выкидываем. Берем новую салфетку и вытираем руки. Потом закрываем салфетки, выкидываем в мусорку. И вот такой у нас получился каменный цветок. До свидания.